Аускультация является следующим объективным методом исследования, основанным на выслушивании естественных звуковых явлений, возникающих при функционировании органов дыхания. Для выполнения аускультации необходимо соблюдать следующее правило. Аускультацию проводят в строго симметричных точках. И начинают проводить аускультацию со здоровой стороны на больную, либо при отсутствии таковой больной стороны справа налево. Если у мужчин выражен на передней поверхности грудной клетки волосяной покров, то его необходимо смочить для устранения посторонних шумов. Итак, проводим аускультацию, предварительно спросив пациента, не беспокоят ли вас боли в какой-либо половине грудной клетки. Нет. Не беспокоит. Тогда мы начинаем аускультацию справа налево. Точками аускультации являются, прежде всего, справа надключичная ямка и слева надключичная ямка. Следующими точками являются подключичные ямки. При этом обычно дыхание должно быть ровно, спокойное через нос. Затем слева подключичная ямка. Следующими точками являются, мы находим второе межреберье, то есть угол Людовика, от него второе ребро, ниже второе межреберье, посредине ключичной линии. Сначала справа, затем слева. Следующими точками является четвертое межреберье на 1 см латерально или кнаружи от средины ключичных линий. Выслушивая точки сбоку аускультации, мы просим пациента поднять руки за голову и скрестить. Выслушиваем вначале в глубине подмышечных ямок с обеих сторон. Сначала справа, затем слева. Далее это четвертое межреберье по средней подмышечной линии. Справа. И четвертое межреберье по средней подмышечной линии слева. Далее шестое межреберье по средней подмышечной линии. Справа сначала, а затем слева. Далее просим руки пациента опустить вдоль туловища и повернуться со стороны спины. Сзади. Вначале выслушиваем над остями лопаток справа. Подышите. И слева. Затем мы просим пациента скрестить руки спереди, раздвинуть межлопаточную область и выслушиваем на уровне верхних углов лопаток, справа сначала, а затем слева. Затем на уровне нижних углов лопаток справа и слева. Далее просим пациента руки опустить вдоль туловища. И выслушивание проводим под углами лопаток. Вначале в седьмом межреберье справа, слева. Затем восьмое межреберье справа по лопаточной линии. Точно так же слева. Ну и девятое межреберье по лопаточной линии справа, а затем слева. На основании аускультации, повернитесь, пожалуйста, сюда, мы можем сделать заключение, что при аускультации в симметричных точках выслушивается везикулярное дыхание, одинаковое с обеих сторон, побочных дыхательных шумов не выслушивается.
Для выслушивания физиологического бронхиального дыхания используют следующие точки. Физиологическое бронхиальное дыхание может выслушиваться в еремной ямке, над проекцией бифуркации трахеи, поэтому просим подышать ртом. И сзади, на уровне остистого отростка 7-го шейного позвонка, подышите ртом, где проекция гортани, и на уровне остистого отростка 3-4 грудного позвонка, где отмечается проекция бифуркации трахеи. В этих точках, повернитесь, пожалуйста, в этих точках выслушивается физиологическое бронхиальное дыхание, которого не должно быть в местах выслушивания физиологического везикулярного дыхания.